местах человеческого организма. Это место, которое называется хара или живот. Поняли? Что дает хара или живот? Реализация материального. То есть у человека появляется большое количество материального опыта, чувственного опыта. Это котел чувственный, который находится в груди. Так и пишите. Второй котел называется чувственный, который находится в груди, в котором появляется чувство, и человек начинает эти чувства идентифицировать. Очень есть люди, которые рождены холодными. То есть человек черствый, он не хочет почувствовать то, что чувствует человек. Он не понимает, как это можно чувствовать. Он говорит, что это его не касается, он этого не понимает, он не чувствует, как он кого-то там обижает или угнетает. Ну, знаете, есть такие люди черствые. Вот эта черствость, это вот у них вот здесь что-то не формируется. Что же здесь формируется? Водоворот. Вы представляете, одна энергия так поднимается, а другая так. А мы грубо в середине наполнены водой. И эти две энергии, они толкают, и эта энергия начинает здесь крутиться. Вот если она здесь крутится, то тогда у человека появляется приход материального благополучия, здоровья. Если здесь, то у него появляется много чувственных аспектов, появляется теплое сердце, он становится более теплым человеком. Если здесь, то он становится более умным. Поняли? Да, и третье место — это голова. Упоминание этого мы можем встретить в определенных источниках, которые называются изучение цигун. То есть разные преподаватели цигун. Я в свое время обучался у Си Люфата. Это был такой специалист в области цигун. И этот человек в свое время говорил о том, что у человека есть три основных котла. И эти три основных котла — это котел животный, хара, котел чувственный, который находится в груди, и котел сознания. И эти три котла обуславливают человеческую жизнь, из которой он должен через котлы получить состояние удовольствия и радости. Поняли, да? Или привлечь свою жизнь. И дальше я о мотивации и реализации расскажу, не переживайте. Таким образом, если делает человек вдох и выдох, то он фактически молится. Кому он молится? Делая выдох, он молится ваджрарной, но делая выдох, он молится ваджрарной энергии, уму вселенскому. Делая вдох, он делает молитву материализации, которая поддерживает его материально. Таким образом, мантра, которая звучит как мантра Со и Ха, является одновременно слиянием энергии материи и энергии молнии. Таким образом, Бог — это что-то, что связано с материализацией и молнией, слившееся в человеке. Правая сторона у человека отвечает за элементы, которые звучат так: решительность, отвага, напористость, отсутствие страха. Решительность, отвага, напористость, отсутствие страха, желание жить, желание где-то немножечко сильнее работать. Я дальше вам дам метод такой и буду объяснять, как можно усилить действие левой стороны и угнетать немножко действия правой стороны. Почему? Если правая сторона работает сильнее, чем левая, то человек становится очень агрессивный, навязчивый, нервный. Если левая недостаточно хорошо работает, допустим, мужчина становится мнительный, гомосексуальный и так далее. Поняли? То есть я дальше расскажу, как при помощи определенных методов работать над собой. Понятно с этим? Итак. Таким образом, у человека происходит движение двух энергий: ваджрарной энергии или энергии молнии и саттвической энергии, которая сквозь него проходит. Это энергии, которые называются разновидности потенциала заряженных Ци-энергий, которые идут вдоль человека и через его тело. Как они идут, не имеет значения. В целом это все происходит при помощи больших орбит, малых орбит. Нам сейчас это вообще не нужно. Итак, что мы сегодня должны были получить из этого занятия? Первое, мы должны понять, что такое история нашей жизни и насколько она нам необходима. Второе, мы должны были понять, что такое наше время и как мы в этом времени находимся. Третье, мы должны были понять, что такое иллюзия и наше сознание. А я хочу спросить, где же находится наше сознание? Наше сознание, судя по всему, находится у нас в голове.
Правильно? Почему? Потому что в случае, если нашу голову травмировать, то наверняка у нас в голове, наверняка в нашем сознании появятся какие-то там плохие элементы. Итак, зачем я это все вам говорю? Оказывается, в нашей голове сознание нацелено на то, чтобы получать состояние радости в настоящем моменте времени. Грубо это сознание можно увидеть. Хотите, я научу вас увидеть свое сознание? Хотите? Кто хочет? Давайте, закрывайте глаза. Закройте глаза и поднимите глазки. Нет, смотрите просто перед собой с закрытыми глазами. Закройте глаза. Смотрите перед собой с закрытыми глазами. Не шевелитесь, не шевелитесь. И поднимите глазки вверх, влево, вниз, вправо. Вверх, влево, вниз, вправо. Очень быстро. И вновь смотрите вперед. И теперь, не шевелясь, начните шевелить указательным пальцем любой руки. Шевелите любым пальцем. Смотрите, ваше сознание, оно перетекает в указательный палец, и вы его начинаете как бы видеть внутренним сознанием. Правильно, да? Вы его как бы видите внутренним сознанием. А вот теперь не шевелите. Старайтесь посмотреть так, чтобы левый глаз смотрел в левую сторону, а правый смотрел в правую сторону. При этом вы можете увидеть свое сознание в виде обыкновенной оболочки такой с конкретно огненной структурой. Не? У кого-то есть такое? Молодцы. Открывайте глаза. Ваше сознание находится в голове. Почему сознание находится в голове? Здесь находятся у нас на голове основные элементы сенсорного восприятия. Если человек устроен по принципу страдания или радости, то тогда он это может делать при помощи носа, ушей, глаз и рта. Правильно? Таким образом, в случае, если наше сознание находится здесь, то если мы нюхаем, и нам нравится, и мы получаем радость, то наше сознание за счет этого начинает накачиваться и начинает работать. Почему? Оказывается, если нарисовать человека, давайте я нарисую красиво, если нарисовать человека, то окажется, что сознание маленькое находится в голове, а внизу вот здесь находятся железы внутренней секреции. Железы внутренней секреции — это наша поджелудочная железа, щитовидная железа, там, грудь, предстательная железа и так далее. Наше сознание, которое получает радость, это сознание, которое накачано. То есть оно кушает, получает радость, чувствует пищу, живет настоящим моментом. Железы — это тоже элементы, которые создают определенные гормоны. Правильно? Вот что происходит. Если сознание не живет в настоящем моменте, оно слабое, то в тот момент, когда железы внутренней секреции начинают выделять свои гормоны, то наше сознание не может подавлять это, и сознание становится животным. Оно просто падает в наше тело. Поняли? Таким образом, человек говорит себе: я вечером не буду кушать. Приходит вечером и начинает кушать. Почему? Потому что железы внутренней секреции подавили его сознание, так как сознание было слабое. А почему сознание слабое? Потому что это сознание предварительно не подготовили испытывать состояние удовольствия и радости, за счет которого оно может увеличивать свою физическую, осознанную, сознательную силу. Поняли, да? Таким образом, если вы живете в настоящем моменте и как-то концентрируетесь на этом, то ваше сознание становится более сильным. А когда у вас работают гормоны, то вы не можете управлять своим сознанием, и это вас приводит к тому, что вы становитесь, не вы, обыкновенные люди, становятся немножечко животными. Так человек нормальный, когда вот он живет в обыкновенной семейной жизни, началась весна, и он начинает бегать за девушками. Почему? Потому что, глядя на чужие голые ноги, свои надоели, наверное, волосатые, глядя на чужие голые ноги, у человека появляется желание непреодолимое, и его сознание настолько зашорено и настолько ослаблено, чем я сейчас расскажу, что это составляет его сознание падать в части тела, подобно тому, как вы шевелили пальцами. Вы шевелили пальцами, видели, как сознание сдвигается? Мы как бы ощущаем эту руку, чуть ли не видя ее своим сознанием. Точно так же и гормоны. Гормон начинает выделяться, ваше сознание, оно не начинает контролировать это и начинает падать. Почему? Оно слабое. Особенность эзотерика заключается в том, что он может научиться управлять своим сознанием, управлять собой, управлять своим телом, управлять своими мыслями, управлять возможностью нестарения и так далее, и так далее. Это дает возможность человеку быть более осознанным и
умудряется, и человек таким образом умудряется контролировать и свое физическое тело, и контролировать свои паттерны сознания. Таким образом, можно сказать, что весь мир, он делится на тех людей, которые живут не контролируя свое сознание и не контролируя свое физическое тело. Таким образом, гормоны, они могут, когда хотите, срабатывать, правильно? Тогда это доказывает то, что если человек не может доверять себе вечером, когда приходит домой, то тогда человек вообще никому не должен доверять. Почему? Как же вы можете себе доверять, если вы утром говорите: все, курить не буду. До вечера пришли домой и покурили. Почему? Тогда фактически человек, который не управляет даже своими привычками, он фактически уже не может поручиться на то, что что-то не повлияет на то, чтобы он это сделал. Согласны с этим? Подумайте сами. Мы фактически, говоря, что мы не можем этого сделать, фактически говорим, что гормоны управляют нашим физическим телом. Таким образом, если человек начинает жить осознанно, а осознанно я сейчас расскажу как, то это убирает у него возможность управления его сознанием, его физическое тело. То есть оно уже не будет управлять сознанием. Знаете, как это происходит? Гормоны половые стрельнули, там крыша начала ехать. Поджелудочная, все, готов все сожрать, уже мозг не работает, он уже готов кидаться, готов уже ругаться, готов выдирать. Почему? Так хочу есть, прямо ничего сделать с этим не могу. Надпочечники начали у человека там панические атаки, он говорит: все не важно, все пропало, я не знаю, что с собой делать. Почему это происходит? Потому что он сознанием не может управлять. В этом сознании отсутствует настоящий момент. Наше сознание — это шар, если вы заметили, или сфера, если вы заметили. Эта сфера, она работает и она становится сильной. Также иллюзии, которые есть у человека, а также прошлый опыт, который называется памятью прошлого, это то, что это сознание сжимает и истощает. И оно становится в итоге, оно сдавливается иллюзиями и сдавливается снизу прошлым опытом, за счет этого сознание уменьшается, становится маленьким, и из-за этого у человека происходит истощение сознания, и в дальнейшем у него тело становится тем, кто управляет сознанием. То есть после этого можно сказать: нет, мое тело не управляется сознанием и так далее. Сделать это очень несложно. Постарайтесь не поесть, посмотреть на еду. Постарайтесь там не обращать на кого-то внимания, насколько вы от этого страдаете. Здесь же правдивость является залогом успеха. Можно людям рассказывать, но важнее же ощутить это самостоятельно, то насколько ты можешь управлять своими элементами внутренними. И это возможно, если твое сознание сконцентрировано. А как его развивать, это то, о чем мы будем слушать. У нас есть еще время сегодня. Итак, то, что я вам сказал, одевайте резинку, ударяйте, находитесь в настоящем моменте, не позволяйте себе находиться в элементе иллюзий и не позволяйте себе находиться в элементах прошлого опыта. Это позволит вам ориентировать свое сознание на накапливание в нем психической энергии. И здесь очень важный элемент, который должен присутствовать у каждого адепта, который двигается на пути духовного роста. Это называется недумание о проблемах. Недумание о проблемах. Как же избавиться от проблем, если о них не думать, правильно? Есть слово, которое позволяет избавиться от проблемы. Это слово звучит так: скоро. Дайте себе мотивацию того, что скоро это произойдет. То есть мне нечем заплатить за квартиру. Кому вы это сказали? То есть вы поставили сами себе программу уже. Что нужно сказать? Скоро будет денег столько, я смогу заплатить за свою квартиру. Правильно? У меня нету денег для того, чтобы продолжать. Скоро будет денег столько, что у меня будет это все. Поняли, да, как это работает? А кто для вас это должен сделать? А вообще не важно. Вообще не важно. Потому что если кто-то должен, то тогда вы закрываете возможность попадания этого в вашу жизнь. Верьте, надейтесь и ждите, да, и это у вас будет. Конечно, можно сказать, что я полностью полоумный. Вы представляете, если бы это было так, то я бы здесь перед вами не сидел. Потому что шансов в моей семье сделать так, чтобы у меня было образование, или сделать так, чтобы у меня было в жизни хотя бы что-то, не было никаких. Я 7-й ребенок в семье. Вот здесь родная сестра, 6-й ребенок из семьи. Ну вот, вы сейчас ей деньги сдавали.
Ну, Оксана. Оксана. Естественно, когда у человека, когда человек подготавливает свое сознание, то он должен научиться в этом сознании еще испытывать концентрацию и радость. Как это происходит? Поняли? То есть получать от минимального радость. А это возможно, если человек плавно становится эстетом. Эстетом. Эстетизм равняется увеличению объема сознания, увеличению возможности укрепления нашего сознания. Эстетом. То есть не эстет переспит с кем попало, а эстет будет спать со своей самой красивой. Это ужасно, то, что я говорю. Дальше. Эстет будет, наверное, радоваться каким-то моментам. Не эстет, а будет больше интересовать, кто во что одет, какие цепи одеты и так далее. Да, согласны с этим. Есть музыка, которую можно слушать и радоваться, наслаждаться, но только со временем человек из-за того, что его сознание падает в мир гармонии, гормонов, он перестает слышать музыку, перестает видеть краски жизни. А краски жизни — это оттенки жизни. Вы представляете, оттенки есть даже в элементе любых энергий. Итак, какие же есть энергии у человека? Сейчас мы об этом тоже не будем говорить. Итак, нужно что-то вам уже начать давать. Итак, что мы сегодня выяснили? В человеке есть два типа энергии. Это энергия, которая связана с гормонами, и энергия нашего сознания. Энергия сознания развивается, если человек живет в настоящем моменте. Жить в настоящем моменте возможно, если человек испытывает состояние радости. В случае, если он радость не испытывает, то он может изменить свое состояние накрученности словами, которые закончат этот тупик и сделают так, чтобы он из него вышел. Продолжением этого тупика является слово «скоро». Допустим, ой, нечем заплатить. Скоро будет денег столько, что заплачу. Ой, ничего не получается. Ничего. Ай, какая же я несчастная, зачем я так сделала? Что нужно сделать? Ого, вот это я вытворила. Ну где-то вот так. Ну скоро, оно же может через день, через два, может через 5 лет. Нет, оно никогда не произойдет, если чем заплатить. Ничем не заплатишь. Почему? Почему это должно... Вот смотри, мне нравится светом, мне нравится светом, мне нравится светом, мне нравится светом, мне нравится света. Что меня может заставить к ней подойти? Скоро света... Скоро я с ней познакомлюсь, да, скоро я с ней познакомлюсь. Скоро я познакомлюсь, заставит меня что-то делать. А смотрите, слово «я с ней познакомился» заставит ли меня подойти? Никогда. Почему? В слове «скоро познакомился» существует момент, который называется иллюзия. Это меня успокоит. То есть сказав, что я сказав, что я познакомился и с ней живу, я тем самым себя успокою. Согласны? Я себя успокою и этого уже не сделаю. То есть оно будет жить у меня в мыслях, но этого никогда не произойдет в действительности. Понятно? Почему? Потому что настоящий момент — это элемент правдивости, и это элемент восхищения, радости и удовольствия. Таким образом, мотивация того, что это должно произойти, это и есть слово «скоро». То есть я говорю, скоро я к ней подойду и познакомлюсь. Скоро наступило, все, нужно подходить и познакомиться. Глаголы являются элементом движения. Существительные — это то, что обозначает объект, стоящий в настоящем времени. Поняли? Таким образом, если вы хотите увеличить в реке жизни движение, вы должны произносить глаголы. Дееслово. Скоро будет. Есть такая особенность еще. Сегодня у нас особо времени нет, но я все равно это должен сказать. Вы в своей жизни будете слышать только те слова, которые произносите в окружающем мире или произносите в окружающий мир. Смотрите, или вот послушайте, в случае, если вы произносите «нет проблем», то тогда те люди, которые будут с вами рядом находиться, они будут вам тоже говорить проблем. Да? Смотрите, человек говорит, вокруг одни идиоты, то люди, которые будут рядом находиться, они будут тоже говорить, вокруг одни идиоты.
Человек говорит, был нах, да? Это мантра